Всем привет! С вами проект Симергей Шоу. Также я, создатель Антон Симергей. Вчера, кстати, смешно, убирались в лесу, и сегодня уже, но возле аллеи хотя бы чище. Видно, был субботник, я был на работе и ехал обратно, смотрю, в принципе, во дворах прибрались, на аллее. Здесь, не знаю, судя по мусору, нет. Именно, в этой части леса. Сегодня, наверное, видео будет очень дерганым, потому что погодка сегодня довольно холодная. Опять был ветер, а с утра так вообще снег. Хотя поднадоело уже холод в апреле, уже охота, чтобы все тепло было. Светило солнце, было плюс 30. Но вот как-то в этом месяце погодка переменчива. Да, я опять иду на остановку. Сегодня для меня по-прежнему рабочий день. Как можете заметить, я не знаю, видно в камеру нет, но еще падают такие небольшие снежинки. Конечно, они тают, так как периодически сегодня выглядывает солнце. Я, наверное, как только зайду на работу, оно опять выглянет. Я его вряд ли увижу. Как бы вообще не могу выспаться за последнее время. Вроде казалось бы, ложишься рано, но при этом встаешь раньше, чем ты как бы надеялся. Я для прикола лег в 10, в итоге проснулся в 5. Сон, как бывает, не клонит чуть ли не до утра, потом спишь часа по 2-3. Как бы не унаследовать от матери бессонницу. Не очень охота страдать такой херней. Потому что потом, обычно, когда вот так вот не спишь, ты постоянно не домогаешь, и уже вечером у тебя нет ни сил, ни настроения делать хоть что-либо. Есть люди, знаете, которые делят людей на жаворонков и сов, и я в этом списке считаюсь совой. С какого-то хрена. Я, кстати, сам как-то угорал, что если бы я, наверное, работал где-нибудь ночную смену, мне, наверное, было бы всегда легче. То есть я до обеда вообще никакущий. Если я встаю рано утром, то мне надо часа, наверное, 3-4 раскачаться только. Кстати, сейчас неплохо помогает именно монтаж видео. То есть я там просыпаюсь, начинаю монтировать видеоролик и как раз раскачиваюсь. Да, я сегодня еще, кстати, хожу тут, снимаю веточки отдельными фрагментами. Хочу сделать музыкальную вставочку там с природы, может быть, что-нибудь с города, хотя с города настроения вообще нету. Так что, наверное, думаю, разделаю с заказом, если день будет как вчера приблизительно, то есть отдам заказы и поеду поснимаю природу. Сейчас, кстати, наступят выходные. Обычно в выходные снимаю влоги для канала Антон Симергей. Прикольная глушь тоже здесь сделал. Сейчас сделаю пару кадров для музыкальной вставочки. Ладненько, буду, наверное, отсюда выбираться, побреду на остановку и уже поеду. Все, впереди виднеется автобус, так что я побежал, не знаю, когда буду продолжать данное видео. Возможно, только вечером.
кстати, говорил, что на работу пойду, уже выйду, будет солнце светить, более-менее тепленько. Единственное, ветер такой холодный еще будет лицом. Все, я как бы вернулся, и все-таки я решил, как и задумывал изначально, снимать еще природу, так что обычно я спускаюсь вниз, покажу там сосну на наше место и иду домой. Ну, в последнее время так происходит. Сейчас сделаю наоборот, сейчас пойду, наверное, до нашего места, выйду как раз в магазин, потому что мне надо будет зайти. Ну да, вряд ли уже увидите, и так как я, наверное, снимаю природу, да, попрощаюсь. Вот, кстати, я говорил, что утром был снег, видимо, действительно утром было холодно, так что вот до сих пор сосульки, несмотря на то, что да, сейчас под вечер у нас светит солнце, сегодня прохладнее, чем обычно. Заметь, как всегда, после окончания рабочего дня опять и уставший голос. Это сильно заметно. Даже сам сейчас чувствую, что говорить довольно сложнее, чем обычно. Во, кстати, надо был мелких сосенок. Паха все хотел их заснять. В смысле, Павел Комаров. Те, кто не знает, это мой знакомый, у него также есть свой канал. Можно найти на данном канале несколько совместных с ним роликов. Где мы находили, они в итоге оказывались срезанными, и там в итоге оставалось 2-3 сосенки. Зацените, как здесь трава разрослась. Прикольных каких 2 пучка. Здесь, кстати, рядом район Сосновый Бор. Вот мы недавно с Комаровым проходили, поснимали неплохие тропинки, несколько красивых просек засняли. Все это, правда, можно увидеть на моем втором канале. Перейти на него можно будет с помощью конечной заставки, которая будет в конце данного видеоролика. Ну все, я, наверное, думаю, хватит, чтобы сделать. Я не собирался делать сегодня большой видеоролик, как бы так планировалось, то есть снимать, походить в природу, озвучить какие-то мысли. Да, еще и день сегодня такой был. Не сказать, что тяжелый. Для субботы он, конечно, не ахти, но все равно как бы поработать сегодня пришлось. Я уже как-то делал влоги, когда я вымотанный, выходило это не очень, но зато все честно.
надо точно заканчивать, потому что голоса никакой. Поэтому пожелаю всем удачи и пока.